Колокол Вселенной. Мое солнце взошло на восходе, мое солнце сказала природе: даю человечеству разгуляться во времени 24 старцев, во времени пламени матери мира, стозвучной лиры, света палитрой, молнии светокрылой. Падет дождем огненным возмездие за безверие, фахатом знания, скачком сознания, в кванты слияния неба с землей. В небе рассветном над головой всадник Исиды, Осирис мой. Я царица небес, а ты мой отец, супруг Ус, Сири Ус, света трон, солнца трон, радуги матери мира, стозвон. Сотис пламенная сошла с небес, вот ее крест, мир, восходящий ввысь. Держись, белое племя, вот и посмелая поднять своих по команде Каллагия, прекрасна водительница. Пылай же, солнце, 100 крат, белое знамя несет Божий народ. Мой верный солдат, слушай команду мою, ты в строю. Белое воинство света на земной планете готово отразить тьму, последнюю войну, бой с сатаной. Армагеддон, вселенский звон, величит Виктория света на новой планете, совершивший скачок в квант превосходного чуда всеблагой любви, крылатой Софии Марии. И это Виктория света, всеблагое царство любви обрели 144 тысячи логосов, голосов, светов, звуков. Гимном Руси Сурьи Исиды, Сириус, Орион исполнен священный закон. Любовь всесвет, на вечность и след. Ура, аура, аумра, мара, Мария, Ра.